Не слышу вас, не вижу вас. Где ваши ручки? Вот так все вместе, молодцы. 2 месяца не было денег, а тут ты, гляди, повезло. Нашел у гостиницы пенник, судьбе прохиндейки назло. Лежал он красивый и гордый, судьбой иностранной дразня. И чья-то скуластая морда косилась с ним на меня. Я, как Чапаев на реке Урал, суровых полных бизнес замеряю, и мужиков, что тонут за металл, я глубоко ценю и уважаю. На фронте финансов герои незримые битвы ведут, на суше подкопы все роют, на море по дну все ползут. И в этом сражении великом, в уме просчитав каждый ход, в атаку бросаются с криком: эй, капиталисты, вперед! Я, как Чапаев, а на реке Урал, суровых полных бизнеса ныряю, и мужиков, что тонут за металл, я глубоко ценю и уважаю. Но вдаль ускакала удача, хвостом повернувшись ко мне. Зарою я пенник на даче, пусть нафиг растет он в цене. А может быть, лет через 300 праправнук скопать огород, себя ощутит Монте-Кристо, и с ним Монте-Карло рванет. Я, как Чапаев, на реке Урал, суровых полных бизнеса ныряю, и мужиков, что тонут за металл, я глубоко ценю и уважаю. Я, как Чапаев, на реке Урал, суровых полных бизнеса ныряю, и мужиков, что тонут за металл, я глубоко ценю и уважаю.